Привет фанатам Monster High, с вами я, Мария и Венера. Это видео будет про конкурс Monster High. Да-да, вы не отслушались, конкурс Monster High. Значит, что заключается в этом конкурсе? Вы можете снять стоп моушен либо его можете вы не снимать. Вы можете просто снять видео, там, например, ходит человек, там монстр ваш с руками, он падает. Это ничего. Это ничего такого страшного не имеет. Значит, э, что вы можете выбрать для конкурса этого? Вам дается три любые... Короче, первое. Первое. Это подписаться на мой канал. Второе. Поставить лайк за это видео. Третье. Написать внизу, э, что вы хотите выбрать. Драму, комедию или любовную сцену. Четвертое. Вашим стоп моушене и не стоп моушене могут участвовать 13 кукол Монстр Хай. Да-да. 13 кукол Монстр Хай, Эва Афтер Хай, Брат, Барби и эти даже уродливые Винкс. Э, знаете, в чем заключается суть? Э, суть. Короче. Вы должны выбрать своего самого главного персонажа. У меня, например, это Венера. Потому ну, что я сейчас ее держу, я сейчас на балконе снимаю, и она у меня пока сейчас единственная, потому у меня в комнате. Вот. Например, у меня это Венера. Вы должны сделать паспорт, но у меня просто там вот, портрет, имя, фамилия, имя, фамилия, вот, могу наблю, там вот такие, э, сердечко, там черепочек, <плодисмент> вот, растительное там еще чего-то, то, что она любит, вы даже можете, например, свой персонажа, моей Венерки, например, придумать имя, другое какое-нибудь, ну, например, Березка, я зову Березка, Березочка. А, и вот так вот вы можете, только вы должны запомнить это имя, которое вы дали. Например, а, мне один раз отсылали такое видео, ну, я немножко в другом канале была, мне прислали такое видео, то, что а, девочка шла, ну, девочка снимала стоп-моушен, ну, не стоп-моушен, господи, какой стоп-моушен, в общем, с руками она снимала видео. Даже себя нет, себя она не показывала. В общем, э -э -э она назвала одно имя Липа. Ох вот -таки. Короче, Липа. Пусть будет Липа. Потом идет, идет. Например, здесь Клео стоит. Моя рука это Клео. Привет, Клео. Клео отвечает. Привет, Венера. В чем суть? В чем суть была этого сериала? Я так и не поняла. В общем, вам надоело наверняка слушать мои бредние. И давайте же приступим к призам. И, Сережка, это не приз. Так, Венера, пошли сюда призы. Короче, Венера Здесь У меня там, у меня есть новые. Это две... Вот таких вот части. Будь собой. Это номер третий у вас будет. И попадется вам расческа Клодин или Дракулаура. И пятый. Тут вам попадет брелок. Сейчас вам даже покажу. Шорт. А, короче, пок. Клео, Дракулаура, Клодин или Гуми. А, Все. Больше никого не будет. А, потом Гравиура, монстр, гидрокулаура. Наклеечки спектром другие И другие против мелкие наклейки. Вам их дадут. Я вам дам, пришлю. Это 20. 30, 20 30, 40. штучек вот, я вам пришлю. Э, любые. Вот, кстати, моя Венерка. Полюбуйтесь на Какая она красивая. Вот она моя Венерка. Значит, за второе место. Кстати, вот это вот все вы выбираете вы, дорогие мои подписчики. Второе место вы тоже определяете. И также и третье, и четвертое. Значит, за третье место ой, для меня за второе место, вы получите, будь собой, будь уникальным, будь монстром про Лагуну Блю. Все, а вам дорогие. Э, вот такой вот мини-журнальчик. Естественно, нужны наклеечки. Такого их уже будет меньше. 30-20 штучек. Естественно, нужно. я уменьшаю вот этих наклеек. Э, это было за второе место. За третье место, их может быть очень много, если, например, одинаковые счеты, обязательно должно быть, например, три третьих места. Вы получите первое, кто получил третье место. Это кладин эбби Второе клео-зюз. И третье это Лагуна и Дракулаура. Наклеечки. 20-15 штучек. Ой, 20-10 штучек. Ну и естественно же, некоторых победителей я сама объявлю. Я сама выберу два победителя. И сейчас я вам даже принесу покажу, что они получат. сходила к себе. Значит, первое место, которое я сама выберу. Первое место, которое я сама выберу, получит 180 таких вот наклеек. теперь от других э, девчонок. Также. Также первое место получить линейку. таблицу умножения тоже здесь есть и раскраску, в которой сзади будет маска. Вот. У меня это все есть новое, чтобы не переживать. Я просто сейчас лень все из стального места, которое мама сделала офисный кладет. Я купила призы, я попросила маму где-то спрятать. <laughs> где. Так, это второе место, которое я выберу. Получить также 180 таких вот клеек. Потом такой же точку -точ линейку. Потом мода, мода монстр и монстры. Я даже три буду. и монстры. И э, наклейки спектрон другие. Третье место очень маленькое. Вы получите такой вот журнал Monster High. По браслетикам и подвескам Monster High. Линейку. 160 вот этих вот наклеек в большом. 160 наклеек. А, не радус, ты мешаешь. И где там? И еще один маленький журнальчик. Это вот такой. К нему ничего не идет, по-моему. По-моему к нему ничего не шло. Так, к нему ничего не шло. А победитель четвертого места получит журнал. Блы. Два мелких. Такой же другие немножечко. Я там специальные разные. 150 наклеек. Линеечку. И, естественно, я не захотела тебе этот журнальчик, но я догадываюсь что... Простите, то, что остальным это понравится. Это Дракулаура и две помады. Они красные, на самом деле. У меня у моей сестры такое. Э -э вот, собственно, эти помадки. На самом деле две красные. Так да, что быстро бегите. Кстати, забыл вам сказать. Вы можете снимать видео с родителями. Первое, второе, с друзьями. Третье, вы можете снимать на балконе квартиры или даже на улице. Но если вы выбираете э, любовную сцену, то обязательно вы должны снимать на улице. Тем более, если вы снимаете на улице, то вы должны найти уединенное место. Если вы, например, снимаете там драму, снимаете на улице естественно же, вы опять же должны найти удиненное место. Только уединенное. Об этом месте должны знать только вы. Чтобы не было звуком слышно машин, проезжающих, ни мотоциклов, ни даже не голоса людей. Да-да. То некоторые идут такие. Алло, та-да-та-да-та, бля-ля-ля-ля. Все. Ваше видео будет испорчено. К сожалению, вы места никакого не получите. Ну что, бегите скорее за своими друзьями. Всем пока-пока. Венера, вы пока. Пока! Венер. И пока. пока!